Нахуя вообще клеить шумовиброизоляцию на свой автомобиль? Все просто. Вибродемпферы нужны для того, чтобы гасить вибрацию металла, будь то езда на большой скорости или же автозвук. Звукопоглощающие материалы гасят звуковые волны средних и высоких частот. Помимо этого, они обладают теплоизоляционными свойствами. Ну а звукоизоляционные материалы отражают звуковые волны. Клеятся в основном третьим слоем в наиболее проблемных зонах. Это колесные арки, двери и центральный тоннель с моторным щитом.